Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Боже милостив, буди мне грешному, создавай меня, Господи, помилуй меня. Без числа я согрешил, Господи, прости меня грешного и помилуй. Достойный есть якого истину блажите тебя, Богородицу, пресноблаженную и пренепорочную, и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим, и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слово родшую, сущую Богородицу тебя величаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови. Воскреси из мертвых, Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитву ради пречистой Твоей Матери, силу честного и животворящего креста, святых ангелов наших хранителей, всех святых, помилуй и спаси нас, яко благо человека любец. Аминь. Боже милостив, буди мне грешному, создавай меня, Господи, помилуй меня. Без числа я согрешил, Господи, прости меня грешного и помилуй. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе всяческих ради. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе всяческих ради. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе всяческих ради. Боже, очисти меня грешного, яко николи же сотвори благое перед Тобою, но избави меня от лукавого, и да будет во мне воля Твоя. Да неужденно отверзу уста моя недостойная, и восхвалю имя Твое святое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Царю небесный, утешителю души истины, и же везде есы, и вся исполняй сокровище благих, и жизни подателю приди, вселись вны, и очистены от всякие скверны, и спаси блаже души наша. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владыка, прости беззаконие наше. Святые, посети и исцели немощи нашей имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, як уже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого, яко Твое есть царство и сила и слава во веки. Аминь. Во Иордане, крещающийся Тебе, Господи, троическое веся поклонение, родителев Бог глаз засвидетельство Тебе, возлюбленного Тя Сына именуя, и Дух в виде голубине, извество ваше словесе утверждение, явлейся Христе Боже, и мир просвещей, слава Тебе.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отодрайся на воздвиг меси, Господи, ум мой просвети, сердце усне мои отверзи. Во еже петя Тя, Святая Троица, свят, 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 еси Боже Богородицу, помилуй нас, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Внезапно судья приедет, и кое-гожды деяния обнажатся, но страхом зовем в полунощи. Свят, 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 еси Боже Богородицу, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. От сна восстав, благодарю Тебя, Святая Троица, яко много ради Твоей благости и долготерпения не прогневался, еси на меня нивого и грешного, ниже погубил меня, еси с беззакониями моими, но человеколюбствовал, еси обычный, в нечаянно лежащего воздвиг меня, еси. Во ей же утренний словословите державу Твою, и ныне просвети мои очи мысленные, отверзи моя уста, поучатися словесем Твоим, и разумейте заповеди Твоя, и творите волю Твою, и пейте Тебя в исповедании сердечнем, и воспевайте все святое имя Твое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Придите, поклонимся Цареве нашему Богу. Придите, поклонимся и препадем Христу Цареве нашему Богу. Придите, поклонимся и препадем самому Христу Цареве и Богу нашему. Господи, услыши молитву мою и вопль мой да придет к Тебе. Не скрывай лица Твоего от меня. В день скорби моей преклони ко мне ухо Твое. В день, когда воззову к Тебе, скоро услышь меня, ибо исчезли, как дым, дни мои, и кости мои обожжены, как головня. Сердце мое поражено и иссохло, как трава, так что я забываю есть хлеб свой. От голоса стенания моего кости мои прильнули к плоти моей. Я уподобился пеликану в пустыне. Я стал, как филин в развалинах. Не сплю и сижу, как одинокая птица на кровле. Всякий день поносят меня враги мои. И злобствуют на меня. И злобствующие на меня клянут мною. Я им пепел, как хлеб. И питье мое растворяю слезами. От гнева твоего и негодования твоего. Ибо ты вознес меня и низверг меня. Дни мои, как уклоняющийся тень, и я иссох, как трава. Ты же, Господи, вовек пребываешь, и память о Тебе в рот и в рот. Ты восстанешь, умилосердишься над Сионом, ибо время помиловать его. Ибо пришло время, ибо рабы Твои возлюбили и камни его, и о прахе его жалею, и убоятся народы имени Господа. И все цари земные славы Твоей. Ибо созиждет Господь Сион и явится во славе Своей, презрит на молитву беспомощных и не презрит моления их. Напишется о сём для рода последующего, и поколение грядущего восхвалит Господа, ибо Он приникнулся со святой высоты Своей, с небес презрел Господь на землю, чтобы слышать стон узников, разрешить сынов смерти, дабы возвещали на сегодня имя Господне и хвалу Его в Иерусалиме, когда соберутся народы вместе и царство для служения Господу. Изнурил Он на пути силы мои, сократил дни мои. Я сказал: Боже мой, не восхити меня в половине дней моих, Твои лета в роды в род. Вначале Ты, Господи, основал землю, и небеса – дело Твоих рук. Они погибнут, а Ты прибудешь, и все они, как риза, обветшают, и как одежду Ты переменишь их, и изменится. Но Ты тоже, и лета Твои не кончатся. Сыны рабов Твоих будут жить, и семя их утвердится перед лицом Твоим. Благослови, Господи, душа моя,
Благослови душа моя Господи, и вся внутренность моя святое имя Его. Благослови душа моя Господа, и не забывай всех благодеяний Его. Да прощает все беззакония Твои, исцеляет все недухи Твои, избавляет от могилы жизнь Твою, венчает Тебя милостью и щедротами, насыщает благами желание Твое, обновляется подобно орлу юность Твоя. Господь творит правду и суд всем обиженным. Он показал пути свои Моисею, сынам Израилем дела свои. Щедр и милостлив Господь, долготерпелив и многомилостлив, не до конца гневается и не вовек негодует. Не по беззакониям нашим сотворил нам, и не по грехам нашим воздал нам. Ибо как высоко небо над землею, так велика милость Господа к боящимся Его. Как далеко восток от запада, так удалил от нас беззаконие наши. Как отец милует сынов, так милует Господь боящихся Его. Ибо Он знает состав наш, помнит, что мы перст. Дни человека, как трава, как цвет полевой, так он цветет. Пройдет над ними ветер, и нет его, и место его уже не узнает его. Милость же Господня от века и до век, боящимся его, и правда его на сынах сынов, хранящих завет его, и помнящих заповеди его, чтобы исполнять их. Господь на небесах поставил престол свой, и царство его всем обладает. Благословите Господа все ангелы его, крепкие силы, исполняющие Слово Его, повинуясь гласу Слова Его. Благословите Господа все воинства Его, служители Его, исполняющие волю Его. Благословите Господа все дела Его, во всех местах владычества Его. Благослови душа Господа. Благослови душа моя Господа. Благослови душа моя Господа. Господи Боже мой, Ты дивно велик, Ты облечен славой и величием. Ты одеваешься светом, как ризою, простираешь небеса, как шатер, устрояешь над водами горние чертоги Твои, делаешь облака Твоею колесницей, шествуешь на крыльях ветра. Ты творишь ангелом Твоим духом, служителем Твоими огонь пылающий. Ты поставил землю на твердых основах, не поколеблется она век и век, веки и веки. Бездную, как одеянием, покрыл Ты ее. На горах стоят воды. От прещения Твоего бегут они. От гласа грома Твоего быстро уходят. Восходят на горы, нисходят долины, на место, которое Ты назначил для них. Ты положил предел, которого не придут и не возвратятся покрыть землю. Ты послал источники в долины. Между горами текут воды и поют всех полевых зверей. Дикие ослы утоляют жажду свою. При них обитают птицы небесные, и среди ветвей издают голос. Ты напояешь горы с высот твоих, плодами дел твоих насыщается земля. Ты произрастаешь траву для скота и зелень для пользы человека, чтобы произвести из земли пищу и вино, которое веселит сердце человека, и елей, от которого блистает лицо его. И хлеб, который крепляет сердце человека, насыщаются дерева Господа, кедры ливанские, которые Он насадил. На них гнездятся птицы, ели жилища аисту, высокие горы с серном, каменные утесы убежища зайцев. Он сотворил луну для указания времен. Солнце знает свой запад. Ты простираешь тьму, и бывает ночь. Во время нее бродят все лесные звери, львы рыкают от обычи и просят у Бога пищу себе. Восходит солнце, и они собираются и ложатся в свои логовища. Выходит человек на дело свое и на работу свою до вечера. Как многочисленны дела Твои, Господи! Все соделал Ты премудро. Земля полна произведений Твоих. Это море великое и пространное. Там присмыкающиеся, которых нет числа, животные малые с большими, там плавают корабли, там этот Леофан, которого Ты сотворил гратнем. Все они от Тебя ожидают, чтобы Ты дал им пищу их в свое время. Даешь им, принимают,
Отверзаешь руку Твою, насыщается благом, скроешь лицо Твое, метутся. Отнимешь дух их, умирает, и в перст свой возвращаются. Пошлешь дух Твой, созидается. Ты обновляешь лице земли. Да будет Господу слава вовеки. Да веселится Господь о делах своих. Презирает на землю, и она трясется. Прикасается и дымятся. Буду петь Господу всю жизнь мою. Буду петь Богу моему, доколе есть. Да будет благоприятна эта песнь моя. Буду веселиться о Господе. Да исчезнут грешники земли. И беззаконие да не будет более. Благослови, Господи, благослови душа моя Господа. Аллилуйя! Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, присно, и во веки веков. Аминь! Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! От сна восстав, полуночную песнь приношу Те спаси, и припадая вопию Те, не дашь мне уснуть и во греховней смерти, но щедро мне распнися волею, и лежащими в ленности ускори в восстави, и спаси меня в предстоянии молитве, и по сне ночнем, высияй мне день безгрешен, Христе Боже, и спаси меня. Тебе, Владыка, человеколюбче, от сна восстав, прибегаю на дела Твоя, подвизаюсь милосердием Твоим, и молюсь о Тебе, помози мне на всякое время, по всякой вещи избави меня от всякие мирские злые вещи и дьявольского поспешения, и спаси меня, видев царство Твое вечное. Ты бы, если мой сотворитель, и всякому благу промысленник и податель, а Тебе же все упования мои. Тебе славу высылаю ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи же, многою Твоей благостью и великими щедротами Твоими дал еси мне рабу Твоему мимошедшее время ночи сия без напасти прийти, от всякого зла противно. Ты сам, Владыка, всяческих творче, сподоби меня истинным Твоим светом и просвещенным сердцем творите волю Твою, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержителю Божьей силы, всякие плоти, вышних живые, на смиренные презирая, сердца же утробы испытуя, и сокровенное человека в яви предведай, безначальный и пресносущный свете, у него же несть применение или приложение осенение. Сам бессмертный Царю, прими моление наше. Я же на встоящее время на множество Твоих щедрот дерзающие, от скверных Тебе у стен творим. И остави нам прегрешение наше. Я же делом и словом, мыслью, ведением или неведением согрешенной нами, и очистенный от всякие скверны плоти и духа, и дару нам бодренным сердцем и трезвенную мыслью, всю настоящую в жития ночь прийти, ожидающим пришествия светлого явленного дне, единородного Твоего Сына, Господа и Бога, и Спаса нашего Иисуса Христа. Вон же со славою Судья всех приидет. Кому ж дать и по делам Его, да не падшие обленившиеся, но бодрствующие, и воздвижение в дело не обрящимся готови, радость и божественный чертог славы Его совнидем, где же празднующий глаз непрестанный и неизреченная сладость зрящих Твоего лица доброту неизреченную, Ты будешь истинный свет, просвещая и освещая всяческое, и Тебя поет вся тварь во веки веков. Аминь. Святые ангели, предстояя коянной моей души и страстной моей жизни, не остави меня грешного, ниже отступи от меня за невоздержание мое, не дашь места лукавому демону обладать и мною,
насильством смертного сего телесе, и укрепи бедствующую худую мою руку, и настави меня на путь спасения. Ей, святый ангел Божий, хранителю, покровителю окаянные моей души и тела, вся мне прости, и ликим тебя оскорбих во все дни живота моего, и аще, что согрешив предшедшую ночь сию, покры меня в настоящий день и сохрани меня от всякого искушения противного. Да ни в коем грехе прогневаю Бога, но молись за меня ко Господу, да утвердит меня в страсти своем и достойно покажет меня раба своей благости. Аминь. Пресвятая Владычица моя Богородица, святыми твоими всесильными мольбами, отжени от меня смиренного и каянного раба твоего уныние, забвение, неразумие и нерадение, и вся скверная, лукавая, хульная помышления от окаянного моего сердца, от мрачного ума моего, и погаси пламя страстей моих, яко нищий семи окаянин, и избави меня от многих лютых воспоминаний и предприятий, и от всех дей злых свободи меня, яко благословенный си от всех родов, и славится пречестное имя Твое во веки веков. Аминь. Молите Бога о нас, святые угодники Божии. Ростислав, Авраам, Александр, Андрей, Антоний, Виталий, Владислав, Владимир, Галина, Геннадий, Наталья, Евгений, Ездра, Елена, Иван, Игнатий, Игорь, Илья, Ирина, Петр, Константин, Любовь, Михаил, Надежда, Николай, Ксения, Ольга, Роман, Михаил, Татьяна, Вячеслав, Екатерина, як усердно к вам прибегаем, скорым помощником, молитвенником о душах наших. Богородица, Дева, радуйся, благодатная Мария, Господь с тобою, благословенна ты в женах, и благословен плод чрева твоего, яко спаса родила еси душ наши. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы на сопротивное даруяй, и Твое сохраняй крестом Твоим жительство. Явился еси днесь вселенней, и свет Твой, Господи, знаменосе на нас, в разуме поющих Тя. Пришел еси и явился еси, свет неприступный. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитва ради Пречистой Твоей Матери и всех святых, помилуй нас. Аминь. Господи, Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Господи, слава Тебе! Хвала Тебе, наш милосердный Бог Иегова! Авва, Отче, услышь молитву нашу! Прости меня грешного и помилуй! Тайное и явное, в уме и в помышлении, во все дни жизни, великие и малые грехи мои прости! И соблазн, который я подавал ими, где я падал и вставал, Господи! Но благодарю Тебя, что никогда не давал мне отчаиваться во спасении. Это помощь Духа Твоего Святого и молитва святых. Хвала Тебе, аллилуйя! Благодарю Тебя, Боже, за день, в который Ты мне даровал веру Твою святую, страх перед Тобою и ожидание суда Твоего. Благодарю Тебя, Боже, за день, в который Ты мне даровал святую Библию и указал на толкование святых отцов, как на истину. Слава Тебе! Пресвятая Владычица моя Богородица, Пресна Дева Мария, Матерь Христа Бога нашего, спаси нас молитвами Твоими святыми. Матерь Божия, благодарю Тебя, покроем офором любви Твоей. В скорбях и в печалях, и в тесных обстоятельствах Ты помогала мне от позора, поношения, посрамления, отступничества и измены спасала. Хвала Господу нашему Богу за ходатайство Девы Марии, за род человеческий. Дивная заступница наша Дева Мария. Ангел Христов, хранитель мой святой,
Моли Бога о мне грешным. Добрый мой ангел, благодарю тебя. Сколько лет ты защищал меня от невидимых и злобных духов, которые могли бы погубить меня. Из покаяния не отпусти из жизни. В транспорте и всюду ты хранил меня, ангел мой. В смертный час не покинь. И на мытарствах проведи душу мою. Веди ее в Царствие Небесное навеки. Благослови, Господи, народ твой еврейский, чтобы они приняли Сына Твоего, Иисуса Христа, как истинного Мессию и Спасителя. Благослови, Господи, русский, татарский, украинский, белорусский, казахский, армянский, грузинский народы, да обратится к Тебе остаток Твой и да изменит жизнь свою. Иоанн Креститель, предтеча Христов, моли Бога о нас. Господи, научи нас жить в бедности и быть благочестивыми и довольными, и довольствоваться питанием и одеждой, и искать прежде всего Царствие Божие и правды Его, и не бояться начальствующих и правителей грозных, и не участвовать в бесплодных делах тьмы, но и обличать, и устоять в верности Богу. Господи, услышь наши молитвы и тех, кто молится. Коснись сердец патриархов Кирилла, Варфоломея, Франциска Бенедикта и других епископов, Кирилла Настасия, Сергия Евтихия, Пармена Игнатия, Лариона Тихона, Ануфрия, Максима Всеволода Антония, Порфирия Лонгина и других, священников и диаконов, Георгия Александра, Дмитрия Артемия, Георгия Александра, Иоанна Сергия, Андрея Андрея, Михаила Михаила Виктора, Владимира Павла, Александра, Константина Олега, Геннадия Геннадия Наума, Иакима Святослава, Алексия, Алексия Николая, Дмитрия Александра, Извергнутых, Владимира Анастасия, Максима Андрея, Сергию покрой любовью своей, не дай погибнуть Глебу Грозовскому и не дай отчаяться Владимиру, и благослови всех тех, кто является служителями Твоими, Господи Боже наш. Святитель Христов Никола Мирликийский, чудотворец, образ кротости и воздержание. Добрый архипастырь, моли Бога о нас. Слава Господу Богу за святителя Господня Николу. Скорый помощник в деле, благодарю Тебя, ибо Ты слышишь молитвы о людях и животных. Господи Боже наш, слава Тебе. Хвала Тебе, наш милосердный. Спаси нас, Господи, и помилуй. Аллилуйя. Святые пророки Илия, Елисей, Енох, Моисей, Самуил, Аарон, Иов, Авельно, Иосиф, патриархи Ездра, Неемия, Амос, Наум, Исаия, Иеремия, Варуха, Иезекия, Осия, Иль, Агей, Сафоний, Захария, Малахия, Давид, Нафан, Даниил и отроки, пророк Михея, молите Бога о нас. Господи, слава Тебе за Святую Библию и за дивных пророков, которые, движимые Духом Святым, изрекли и записали эти слова для нас. Исполни Духом Святым Твоим Церковь Твою, и дабы день прихода Твоего и нашего отшествия не застал нас неготовыми. Но вышли бы мы навстречу Тебе с горящими светильниками истинной веры, сосудами полными елей добрых дел, содеянных в Духе Святом и с любовью. Святые ангелы и архангелы, херувимы и серафимы, все небесные силы, престолы Божии предстоящие, молите Бога о нас. Святые все хвальные апостолы, первоверховный Петр и Павел, святые евангелисты Матфей, Марк, Лука и Иоанн, молите Бога о нас. Господи, умягчи сердца правителей мира. Владимир, Владимир, Александра, Сергия, Михаила и других. Эрдогана, Джозефа, Эммануэля, Рамзана, Рустама, Эльсура. И да продлится еще мир на земле. Даруй нам, Господи, священника, рожденного свыше, и место для занятий. И определи нашу участь, как Тебе угодно. Господи Боже наш, слава Тебе. Святые мученики и мученицы, Игнатий Богоносец, Поликарп Смирский, Юстин Философ, Власий, Харлампий, Космай, Демьян, Андрей Стратилат, Иерон Мученик, Климент Римский, Климент Анкирский, Анфим Никомедийский, Георгий Победоносец, Пантелеймон и 40 святых мучеников, царь Николай, святое царское семейство, Владимир Вениамин,
Иосиф, Борис и Глеб, Авраам и Болгарский, молите Бога нас. Господи, укрепи сердца наши в Слове Твоем, и малые дети, чтобы искренне верили в Тебя, в гонениях и в искушениях не допусти, до принятия Антихристова начертания, чтобы в скорби печали никто не отошел от Тебя. Святые учителя Церкви Василий Великий, Григорий Богослов, Иван Златоуст, Афанасий Великий, Ефрем Сирин, Антоний Макарий, Макарий Антоний, Феодосий, Корнилий, Иов, Сергий Радонеж, Стефан Пермский, Серафим Саровский, святитель Феофан, святитель Игнатий, Иоанн Тобольский, Иоанн Кронштадтский, Иоанн Шанхайский, Кирилл и Мефодий, митрополит Иннокентий, Макарий Алтайский, Филарет Московский, все переводчики Священного Писания, молите Бога о нас. Да помилует и спасет Господь нас, да дарует нам жажду исследовать Слово Божье и любовь к Святой Библии. Святые жены и девы, Фёкла Первомученица, Фатина Самаринина Феврония, Вера и Надежда, Любовь Матери к Софии, Наталья Адриана Варвара, Екатерина Перепетуя, Татьяна Елена, Нина Мария Магдалина Мария Египетская, Прескила и Акила, Андроник и Юния, Киприяна Устина, молите Бога о нас. Даруй, Господи, послушание, молчание, целомудрие и стыдливость женам и девам и сохрани их от поруганий и нападений недобрых людей. Хвала Тебе, слава, честь и поклонение, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Боже, милостив, будь ко мне грешному. Ты создал меня, Господи, Ты помилуй меня. Без числа я согрешил перед Тобой, Господи, прости меня грешный и помилуй. Господи, прими сию молитву. И воздеяние рук, как жертву вечернюю, приятное благоухание пред престолом благодати Твоей. И соедини наши молитвы с молитвами всех святых Твоих, молящихся Тебе на небе и на земле. Господи, прими и исполни молитву всех молящихся нас во благо нам. Прими нашу молитву, Господи, а всех заповедавших нам молиться о них. Спаси их и помилуй. Говори, Господи, Владыка, слушай Ты да слышат рабы Твои, голос Твой. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Доброе утро всем. Доброе утро. Итак, продолжим дальше.